2016 -го года вы проходили обследование на катаракту. было заключение, что катаракта. Да. Понятно. А вы с женой, да? Да. А жена зрячая? Да, жена а... зрячая, но не ходячая. Не ходячая. Они... ходячая, но не зрячая. Понятно. А можно фамилия и отчество ваше? Да, пожалуйста. Да. Петрова Сколько лет вам? 61. 1 августа 63 -го. Понятно Посмотрите Организуем вам Сейчас для начала обследования вот. Я отвезу вас В хороший центр Мне там тоже делали операцию вот. Я заплачу за это Я тогда Наташе Оставлю номер жены телефона Потому да. что я не пользуюсь телефоном ага. Хорошо Номер телефона и как-то там созвонимся или ну, наберу. Организуемся. Да, да, да. Это уже будет после праздника. Ну, да. вот, а дальше будем думать, как поменять хотя бы один изначально просто. Ну да, один, достаточно одного, потому что второй тогда еще мне сказали, что второй вот этот вот левый глаз, что провисание уже тогда было. Сетчатка. Про, провиса... Нет, не глазного не было. Это макулодистрофия называется. Я не знаю. Как... Ясно. Ну хорошо, ну, хорошо. будет обследование. Ну, если получится, то с удовольствием, конечно. Ну, с Божьей помощью получится. Дай Боже. Всего доброго. Все, спасибо, дай Боже. Да, до связи. Да. Да, Всего Хорошо. Добра.